Запрет на сжигание мусора и разведение костров на территории частных домов будет введен в России с 1 января. Новые правила направлены на снижение количества пожаров, возникающих из-за бесконтрольного сжигания отходов, сообщает ТАСС. На землях общего пользования населенных пунктов, а также на территориях частных домовладений запрещается разводить костры, использовать открытый огонь для приготовления пищи вне специально отведенных и оборудованных для этого мест, говорится в документе. А вот как именно должно быть оборудовано место для огня, регламентируется приложением к правилам, сообщил нам заместитель начальника отдела надзорной деятельности Сергей Столяров. Например, при использовании мангалов и жаровин на садовых земельных участках расстояние от очага до построек должно быть не менее 5 метров, а зона очистки от горючих материалов вокруг мангала должна составлять не менее 2 метров. Более подробную информацию можно получить в отделе надзорной деятельности по телефону 7 23 76 или по адресу Заречный, Лермонтова, 4. Новые правила будут действовать до 2026 года, после чего будут подлежать пересмотру. За их нарушение предусмотрена ответственность, которая влечет штраф для граждан в размере от 2 до 3 тысяч рублей, а в случае возникновения пожара из-за такого нарушения – до 5 тысяч рублей.